Здравствуйте! Чтобы снять большинство вопросов по материалам для совместника по шарикам новым, который у меня скоро будет проходить, решила записать для вас видео, потому что один раз увидеть, чем 100 раз прочитать или услышать. Итак, после того, как я вам показала свои новые дизайны шариков, вот метель, это у меня пурга и вьюга, самый часто задаваемый вопрос это был, что внутри. Где взять, какие пластиковые основы, какой диаметр. Сейчас все расскажу, объясню, но потом буду отговаривать, честно скажу. Итак, внутри пластиковая заготовка для шара. Именно так она называется. У меня это диаметр 8 сантиметров. Есть больше, есть меньше. Честно скажу, покупать диаметр больше 10 смысла не вижу, потому что шарики получатся просто огромные. Какие плюсы? И где покупала? Во-первых, где покупала? Покупала на маркетплейсах. У меня два набора. Один взяла на Озоне, второй на Wildberries. Абсолютно одинаково, ориентировалась просто на стоимость. Потому что переплачивать никому не хочется. Дальше. В чем плюсы? Шарик получается идеально круглый. Ну да, то есть здесь точно не будет никаких перекосов. Точно он будет ровненький и аккуратненький. Второй плюс. Просто хранить, удобно транспортировать. Особенно если вы вяжете на заказ, точно никаких вдавливаний, перекосов во время транспортировки почтой не будет. В-третьих, вовнутрь можно что-нибудь положить. Например, блестки, бисер, что-нибудь еще такое интересное, чтобы оно внутри сверкало, переливалось или грохотало. Четвертый плюс. Не нужна дополнительно никакая блокировка. То есть вы просто обвязываете шарик и все. И последний плюс. Если для шарика с блокировкой нужно подбирать пряжу, чтобы она хорошо впитала в себя клей или крахмал, то для этих шаров можно выбрать любую пряжу, потому что не нужно думать о блокировке. Поэтому можно там и сверкающую, и красивую какую-нибудь синтетику, и микрофибру. Для шарика, который нужно блокировать, да, такая пряжа не подойдет однозначно. Из минусов нужно будет подгонять размер. То есть сказать вам 100% о том, что вот вы берете вот такой крючок, берете вот такую пряжу, и у вас 100% получится вот такой диаметр, я не могу. Потому что мы вяжем по-разному. У нас с вами разная плотность вязания. Ну, к примеру, да, у меня вот это пехорка ажурная. Крючок 1,25 кловер. Кловер чуть-чуть больше ставит номерок. Ну, то есть наш это где-то единичка или 1,1. Ориентируемся на это. У меня получился диаметр всех трех шаров 8 сантиметров. У тестера, который вязал пряжи Дэнди, крючком 1,2 диаметр получился 9 сантиметров. То есть тут нужно будет подгонять. Подгонять можно либо выбором другой пряжи, либо выбором другого крючка. То есть, еще раз, однозначно сказать, что получится вот 100% вот такой диаметр, если вы возьмете даже ту же самую пряжу, даже тот же самый крючок, не могу. Потому что мы с вами вяжем по-разному, разная плотность вязания. Следующее, минус, это то, что будет дороже себестоимость шарика. Ну, тут уже сами решайте, насколько вам это важный или не важный аргумент. Третье, то, что даже, ну вот если подгонять, да, они вот тут сидят туго, хорошо. А в некоторых моментах вот та же самая пряжа у меня чуть-чуточку вот играет. Узор до конца не раскрывается. Есть такая вероятность, что узор не раскроется, будет вот таким вот плотненьким, да? Рисунок будет не настолько читаемым. Есть вот такой риск.
И последнее, что для меня на самом деле является самым важным, это теряется чувство волшебства. То есть, когда вы приходите, к вам приходят гости, и вы хвастаетесь, показываете, вот смотри, что у меня есть. Ну, да, пластиковый шарик обвязала, молодец, как бы возьми с полки пирожок, грубо говоря. А в таком шарике вот оно, чудо, вот оно, волшебство, когда люди, которые в этом не разбираются, приходят, спрашивают, как это получилось. Вот для меня это одно из таких важных факторов того, что я все-таки буду вязать без пластикового шара. И вас призываю к тому, что делать блокировку не на пластиковом, да, шаре обвязывать его, а все-таки заморочиться с блокировкой и на совместнике. Я ее, конечно же, очень-очень подробно видео покажу, уже записала, уже выложила в плейлист, так что видео с блокировкой обязательно будет. Выбор за вами. Использовать пластиковый шарик или же воспользоваться блокировкой. Дальше. Выбор пряжи. Теперь я заведу разговор исключительно про выбор пряжи и других материалов, если вы будете блокировать шарики. Так, пряжа. Под этим видео в комментариях я добавлю ссылку с большим списком пряжи, которые можно использовать для вязания данных шаров. Вам покажу топ-3, да, вот 3 мои самые любимые пряжи. Во-первых, это снежинка от ПНК Кирова. И именно снежинка простая, вот мне ее чуть-чуть осталось, пора пополнять запасы. Обычная снежинка. Снежинку сверкающую не берите, правда, она ужасно ею вязать, ужасно ею блокировать, все равно, как бы вы ни старались, она остается недостаточно жесткой, недостаточно хорошо берет форму, поэтому ее не нужно. Следующая пряжа моя любимая, это пехорка ажурная. Пехорку еще можно взять цветное кружево или белое кружево. Тоже хорошо пропитывается структура нити раствором, и шарики хорошо держат форму. И третье, это Анна 16. Тоже хорошая тонкая пряжа с большим метражом. Хватает на... Вот у меня на весь набор даже не до конца довязала весь клубок. То есть ее расходовать можно очень-очень долго. Еще раз скажу, что большой список, да, с предложениями по пряже я добавлю в комментариях. Ссылку на нее. Третье. Это крючок. Точно вязать крючком размером больше, чем 1,25, 1,3 не рекомендую, потому что получится очень-очень большие шарики. Для примера, как играет разница. Я для мастер-класса брала пряжу Анна 16 для видео мастер-класса. Да? Анна 16. У меня получились вот такие вот шары. Здесь диаметр где-то 10-11 сантиметров. Да, я их блокировала. Вот, все 3. Повторяюсь, это Анна 16. Вот это. Крючок 1,5 кловеровский. Вот это крючок 0,75 наш. То есть вот сравните. Одна и та же пряжа. Но разный крючок, разница в размере. То есть если вы хотите небольшой шарик, возьмите крючок поменьше. Лучше единичку. Да? Если шарик побольше, то тогда крючок 1,25, 1,3 вполне будет достаточно. Потом, для блокировки вам понадобится или клей. Вот у меня обычный канцелярский клей ПВА. Лучше, если будет написано клей ПВА М. Он берет лучше, скрепляет пряжу хорошо и без всяких проблем и нареканий. Вот именно клей ПВА М. Не обязательно эта фирма, просто чтобы написано ПВА М.
Используют, знаю, и строительный. Я просто не в таких объемах блокирую. Ехать строительный ПВА брать у меня нет необходимости. Еще в этом году попробовала вот такое средство. Селена. Крахмал для любых видов ткани. Не разбавленный. Использовала, показала себя в блокировке просто замечательно. Есть другие фирмы, тестировщики тоже рекомендовали такое средство. Говорят, очень-очень хорошо. И других фирм тоже замечательно блокирует. Потом, для блокировки вам понадобятся обычные воздушные шарики. Либо я последние 2 года использую вот такие медицинские напальчники. Они для маленьких размеров подходят идеально. Вот так вот они выглядят. Они чистые, их никак дополнительно не нужно ни мыть, ни обрабатывать. Надувается тоже вполне себе хорошо, поэтому рекомендую. И последнее, 6, только если вы захотите для украшения, для того, чтобы красиво висело на елочке, вот такие вот крепления. Называется крепление для елочных игрушек. Они не обязательны. Можно здесь добавить ленточку, просто веревочку, либо все, что вам захочется. Либо веревочку вместе с ленточкой. То, как вы захотите. Но предполагаю, что могут возникнуть вопросы, поэтому тоже заказывала на маркетплейсе крепление для елочных игрушек 14 миллиметров. Вот, на этом все. Надеюсь, на большинство вопросов ваших я ответила. И до встречи на совместнике. Приглашу вас 24 ноября.